На пульт централизованной охраны поступил сигнал тревоги сохраняемого магазина. Группа задержания полиции охраны немедленно выехала на место происшествия. По прибытии на место одна из работниц магазина сообщила и впрямую указала на гражданина, похитившего у одной из сотрудниц кошелек. Данный гражданин нарядом полиция охраны был задержан и доставлен в Шульцинское отделение полиции для дальнейшего разбирательства. Это помещение, где я как бы нахожусь в рабочее время, работаю там, шью, допустим, и там меня я переодеваюсь и сумку ставлю, все. Мы пришли на работу, да, 9 утра, еще как бы даже я в шкаф не поставила сумку, сумка стояла на стуле. Я была в зале. Сумка, как всегда, была у меня на рабочем месте. там. Сотрудница пришла, зашла и сказала, у тебя с сумки вытянули кошелек. Ну, а она и как бы заметила его. Вызвали охрану, приехали, поймали его. Я так думаю, он был раньше здесь в магазине и смотрел, где, что находится вообще, какое помещение. Куда можно зайти, где можно, где, как люди ходят, где... Сколько Я денег успел. было в кошельке? Ну, тысяча гривен была бы в кошельке. Но для вас Но это существенная сумма? Существенная, да. Для меня это существенная сумма. Я никаких интервью давать не хочу. Почему? Ну, не хочу. Ну, стыдно мне. А часто вот срабатывают именно тревожные кнопки, которые устанавливаются на объектах? Ну, сказать часто или нет, периодично происходит. Ну, чаще всего удается задержать злоумышленников. Ну, пока люди не жалуются на нашу работу. сработала кнопка магазин Принял магазин Ксамы.